«Черт возьми!» — выругался Герман, уставившись через лобовое стекло на мокрую от дождя дорогу. «Ни одной заправки уже почти 100 километров. Но ведь ты же сам не хотел заезжать на ту заправку, которую мы проехали час назад», — спокойным голосом сказала его жена Кэтрин, сидящая рядом с ним на переднем сиденье автомобиля марки «Форд». Она держала в руках атлас автодорог, пытаясь найти обозначение заправки на той дороге, по которой они ехали. «А ты видела, какая там была очередь?» — гневно воскликнул Герман, не поворачивая голову в сторону жены. «Мы простояли бы на ней уйму времени. Когда у нас закончится бензин, мы простоим гораздо дольше», — все тем же спокойным голосом ответила Кэтрин. Герман не нашел, что ответить на замечание жены, и прибавил громкости у включенного радио. Она была права. Бензина в машине осталось еще на какие-то ничтожные несколько километров, а ближайшая заправка, если судить по карте, будет еще очень нескоро. Застрять ночью в лесу, находясь вдалеке от ближайшего населенного пункта, нисколько не прельщало. Положение было почти критическим, но Герман старался не поддаваться панике, хоть и выходило это у него не очень хорошо. Дождь постепенно стихал. Из-за рассеивающихся черных туч слегка выглядывало солнце, которое, если верить часам, в скором времени должно оказаться на горизонте, а потом и вовсе исчезнуть за ним. Герман остановил машину на обочине и заглушил двигатель. Взяв из рук Кэтрин атлас, он стал внимательно вглядываться в него. Несколько раз он поднимал голову от карты и смотрел в окно машины, пытаясь сориентироваться на местности. «Мы сейчас здесь», — Герман ткнул пальцем в карту. Он пытался сохранять спокойствие и говорил медленно, но голос его дрожал. «Вот наша дорога. Если судить по карте, мы не сможем доехать до следующей заправки. У нас не хватит бензина». Он поднял голову и посмотрел на жену. Кэтрин выглядела абсолютно спокойной и безразличной к происходящему. Это страшно разозлило Германа, который всеми силами пытался скрыть свое беспокойство. Такое ощущение, что так сильно не повезло только ему одному, и его жене не придется провести эту ночь в лесу в машине под дождем, вместо спокойного сна в уютной комнате придорожной гостиницы. Герман посмотрел через лобовое стекло вдаль. Внезапно его лицо изумленно вытянулось, и он снова взглянул на карту. «Странно, но на карте не указан этот поворот», — после продолжительной паузы сказал он, снова подняв голову. Он указал рукой на еле заметную дорогу, идущую в сторону густого леса. «Однако он есть. Перед нами. Если прикинуть, то, проехав через этот лес, у нас есть шанс доехать до заправки». Последнюю свою фразу Герман почти прокричал и с надеждой посмотрел на жену, рассчитывая на одобрение своего предложения. «Откуда ты знаешь, что эта дорога выведет нас к заправке?» Через некоторое время спросила совершенно спокойная Кэтрин. «Ведь ее даже нет на карте». «Дорога через лес ведет напрямки на шоссе, а там рукой подать до заправки. В противном случае нам придется долго объезжать и уже точно остаться без бензина». «Этой дороги нет на карте», — еще раз сказала Кэтрин, дразня мужа, специально растягивая слова. «Нашему атласу уже 10 лет, и возможно, что раньше этой дороги действительно не было, но сейчас-то она есть». «Поступай, как знаешь», — сказала Кэтрин и отвернулась в сторону, сложив руки на груди. «Послушай меня, Кэт», — ласково сказал Герман, подвигаясь ближе к девушке. «Все будет хорошо, вот увидишь». Герман поцеловал Кэтрин в щеку и завел машину. Доехав до поворота, он повернул машину в сторону леса и поехал по той дороге, которая, предположительно, должна была заметно сократить расстояние до заправки. Дорога была очень неровной, с множеством ям и ухабов. Ко всему прочему, еще и слишком узкой, даже для одной машины. И с одной, и с другой стороны дороги плотной стеной возвышались высокие деревья. Больше всего они напоминали вязы, хотя понять это было задачей довольно сложной, поскольку Герман так быстро гнал свою машину, что все окружающее сливалось друг с другом
и становилось мутным. Машина мчалась по узкому коридору, находящемуся между двумя высокими черными стенами леса. В небе, в просвете между рядами деревьев, прямо над дорогой, еще виднелось красное солнце. Оно медленно приближалось к линии горизонта. Герман не различал перед собой ничего, кроме узкой полоски разбитой дороги и счетчика расхода бензина. Стрелка уже давно находилась на красном отделении и все ближе и ближе приближалась к отметке 0. Герман выжимал из своего Форда все, что мог, но как быстро бы он ни ехал, лес никак не хотел заканчиваться, хотя по предположениям Германа они уже давно должны были выехать на шоссе. Он не хотел высказывать свои тревожные мысли вслух, но это было и не нужно. Кэтрин и так все прекрасно понимала. Солнце уже находилось на горизонте, выглядывая из-за облаков. Дно машины постоянно скреблось о какие-то камни и ветки, разбросанные по дороге. Несколько раз машина с грохотом пролетала через очередную яму. По грязному лицу Германа струйками стекал пот, но он, не обращая на это ни малейшего внимания, все сильнее вдавливал ногой педаль газа. «Мы должны успеть», — крутилось у него в голове. А тем временем солнце почти скрылось за горизонтом. Герман включил фары. Проехав по очередной яме, он нецензурно выругался. Он не мог поверить, что предположения относительно быстрого переезда через лес оказались неверны. На карте лес выглядел очень маленьким, но на деле оказалось совершенно иначе. «Это дерево мы уже проезжаем 3-й раз», — воскликнула Кэтрин, указывая рукой в сторону быстро удаляющегося от них большого черного дерева. «Тебе показалось», — из последних сил, сдерживая гнев, сказал Герман, не желающий слушать бредовые выдумки жены. В лесу радио, как и телефон, не работало, и дальше они ехали, слушая стук колес. Наконец солнце скрылось за линией горизонта. Внезапно подул сильный ветер и стало заметно холодней. И без того темный лес погрузился в кромешную тьму. В машине что-то заскрежетало, и она начала медленно снижать скорость. Герман успел подъехать ближе к обочине, прежде чем машина окончательно не остановилась. Фары сами собой выключились. Стрелка на счетчике бензина указывала цифру 0.